Если ты думаешь, что знаешь, как и когда начнется твое завтра, то ты заблуждаешься. Правда в том, что никто не может этого знать. Ты ищешь постоянство в мире, которое постоянно меняется, но ты веришь, что однажды найдешь его. О да, однажды мы все его находим. Только почему-то тогда мы ему не рады. Почему бы лучше не поискать любовь? Пусть она тоже постоянно ускользает, и как бы ты ее ни привязывал, как бы ни убеждал в том, что здесь, рядом с тобой, самое чудесное место в мире, ты никогда не сможешь быть уверен, что завтра она останется с тобой. Она пленяет тебя однажды и навсегда. Несмотря на то, как долго ты ее видишь, она поселится в твоем сердце навсегда. И тогда, когда ты находишь то самое постоянство, тебе не страшно, потому что у тебя есть она, твоя любовь. Так не лучше ли начать искать любовь? И прямо сегодня, с жадностью и страстью, начать искать ее везде, во всем и во всех. Искать и верить, что однажды она придет. И с того дня будет освещать твою дорогу каждый день. Thank you.